Добрый день, дорогие друзья! Приветствую вас на моем канале. Идем через красивую арку на выставку Фиалок Бориса Гринченко 7. В дом архитектора. Покажу вам эту красивенную арку. Как тут красиво все сделано. Идем развеяться, посмотрим красоту после всех этих событий наших украинских, после этих срачей, мендичей. Посмотрим, какая здесь красотища у нас. Вот это я вообще этим не страдаю. Я мастерица своей. Красивая косичка. Шпуская, какая маленькая. У еще на шее такой вошелень вошел. это, Ну, это черствия, да? Хорошо. Одна есть такая. Конечно, помните <решивание> себе. Смотрите, я на это попросила вот с такими вытянутыми квитами. Смотрите, такая. Квиты там два раза больше, ниже оттуда. Два раза больше. Красота. А это будет разыгрываться розыгрыш листиков и деток. Бланжем. Велич Матрица, красивые Звоники, О, сияющий колокольчик, у меня такая нет. А вот какая красивая. сахар А вот красивая малиновый ликер. Mm -hmm. И вот вся красивая. Mm -hmm. Малина вообще обалденная. Mm -hmm. mm -hmm. а mm -hmm. красиво. Такие листья красивенные. Mm -hmm. Сангрия. Дедушка. Дедушка. Королевич Елисей. Надо же такой. И Наталка Болталка. Так, так сразу все понятно? Угу Сначала угу. синие краски Сапфира Как подснежник Похоже на подснежник Глубокого аквариума

Морозник. Дев Кондитер. Надежда. Ну это вообще роскошная какая. Мало. Слушай, вот, какие листья. Посмотри, какие огромные. Вот это да. Чакры кухани.

Шарлиз. У меня еще мучается. А тут такой шикарный. по вот, 10 да, да, даже... ну, Давайте два сиреневых. Вот такие? Да. Нельзя глаз оторвать Лейла А Я вона не виживе вже. Чому <смеш> не виживе? Обдьоргані <смеш> листочки. Ну, <смеш> я ж тому і кажу, що не для того, не расст... Нет, это не виживе. Ні, тут ще Ну, ні, Вона на сухильному полі. Ні, я маю а, в, в виду потравити.

Очередь <свят> стоит на розыгрыш. Сейчас посмотрим, кто что выиграет. <свят> вот это розыгрыш уже <плес> А вы не хотели листик? Вот вам готовая фиалочка. Знала, что у них есть такая процедура. 46. О, -о, -о! Две, Да, можно а ну, Давайте. А ну что я? Девять. Девять. Ты девять. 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 О, Лена, ты что я казала? Это мне? Да. Я казала. Вот это да. Вот это мне. Вот это рука. Красота посетили мы эту выставку, теперь идем домой. Счастливые, выиграли и листики, и детки, а я вообще выиграла рождественник. Где я его буду ставить, у меня совершенно нет места. Но он может поехать в гости на Макаро когда-нибудь. Насладились выставкой. Да, вообще, девочки такие фиалки выращивают, такие листья огромные, а какие они сочные. Просто нельзя было глаз оторвать. Залипали на этих фиалках. Ну, а теперь идем в Макдональдс. Замочим какао фиалочки. Спасибо, друзья, что были со мной. Смотрите, какая у нас шикарная осень. Хотела попрощаться, но увидела вот эту рябину. Осень бесподобная, да? Листопад. Спасибо, друзья. До новых волнующих встреч. Пока-пока. Встретимся в следующем видео.